All right. Thank you, Andre. So, very excited to present to you Solid Edge 2020. If you haven't been following the Solid Edge releases, we release now every year, June, July timeframe, and we started calling them according to the year they'll likely be used. So Solid Edge 2020 came out this last July. Андрей, большое спасибо. И сейчас я хотел бы рассказать вам про Solid Edge 2020, который вышел вот буквально этим, в этом июле. So as we talk about Solid Edge 2020, it's important to understand that Solid Edge is much more than a CAD system these days. If you were to think of Solid Edge a few years ago, you would think of great 3D CAD. И когда мы говорим про Solid Edge 2020, необходимо понимать, что это уже не просто система SAPR. Вот буквально пару лет назад, когда мы говорили про Solid Edge, вы понимали, что это замечательный SAPR. But over the last several years, it's become a portfolio of products. As your needs have grown, we've been meeting those needs. So, for example, adding capabilities in PNID and modular plant design. Но за последние несколько лет Solid Edge разросся, и мы, стараясь отвечать вашим потребностям, добавили в свое портфолио все новые и новые компоненты. Допустим, добавили возможность делать PNID и прочее. A completely new portfolio for electrical and electronics design. We merged with a company called Mentor Graphics, who are the giants in ECAD, and we're able now to offer Solid Edge products in electrical CAD. А для того, чтобы сделать модуль совместного электрического и механического проектирования, мы купили компанию Metagraphics. Это такой гигант электрического электронного проектирования. И, соответственно, теперь мы можем вам предложить совместное ECAD и MCAD. Of course, simulation has been a strong area for Solid Edge, but we can continue to build that out, and it's become a central part of our portfolio. Ну и, естественно, симуляция — это то, в чем мы всегда были сильны, и мы продолжаем это развивать. Это один из наших основных модулей. CAM. We have the capability to build on top of the best CAM in the world. NXCAM has a long heritage, 30-40 years of experience. We build Solid Edge CAM Pro on that technology. В плане CAM мы тоже опираемся на опыт, наверное, лучшего CAM в мире, NXCAM, за ним стоит 34 года опыта. A brand new capability in technical publications. So many of you are creating files, hundreds of thousands of files, even millions of files. You can now use all that data to create your technical manuals and user manuals. Совершенно новые возможности в технических публикациях. Многие из вас генерируют огромное количество файлов, сотни тысяч файлов, даже миллионы файлов. Сейчас мы можем все это использовать для создания технических публикаций. And then data management and collaboration. We talked about the two flavors for small businesses, for large businesses. Very key to pulling all this together. Ну и, как я уже говорил, управление данными, совместная работа, то, что подходит для бизнесов разного размера, как для мелких компаний, так и другие варианты для средних и крупных компаний. And finally, some great capabilities for collaborating with your customers and suppliers using cloud technologies, the Solid Edge portal. Ну и, наконец, облачные технологии, которые позволяют вам проще общаться и сотрудничать с вашими поставщиками или с вашими заказчиками. And as you see in yellow, we continue to add that portfolio. So even in Solid Edge 2020, there are several new products for you to take advantage of. И, как вы видите, есть много элементов, выделенных желтым. То есть мы постоянно расширяем свой портфель. И даже в Solid Edge 2020 появилось несколько новых модулей. So don't think of Solid Edge as a CAD system. Think of Solid Edge as a complete portfolio to meet your needs. And we'll talk about all the pieces of the portfolio today. Поэтому, пожалуйста, не воспринимайте Solid Edge просто как программу для проектирования, просто как SAPR. Solid Edge — это целое портфолио различных продуктов, направленных на то, чтобы удовлетворить все ваши потребности. И об элементах этого портфолио мы сейчас подробно поговорим. Now, the place all this starts is with you. You can come to this conference, and you can listen to what I have to say. And you can go home and use Solid Edge the same way you used it yesterday. Or you can come to this conference and learn all about the opportunities that are available to you and your company, and you can go home and make a difference in your company. С чего все это начинается? Начинается все с вас.
Вот вы пришли на конференцию, послушаете наше выступление, вернетесь на свое рабочее место и можете продолжать использовать Solid Edge так же, как всегда. С другой стороны, после сегодняшнего дня, услышав о всех новых возможностях, вы можете постараться их внедрить, применить у себя на практике и поменять то, как вы работаете. But we have to help you with this. We can't have you do this all by yourself. So we're providing next generation tools, and we're providing access to everyone, no matter how big or small they might be. То есть все начинается с вас и делается для вас, но мы должны вам помочь, и поэтому мы предоставляем вам инструменты нового поколения, и мы обеспечиваем доступ к этим инструментам для всех компаний, и малых, и средних, и крупных компаний. We call this democratizing technology, or bringing the technology to all the different people. И мы говорим про демократизацию технологий. Мы хотим, чтобы передовые технологии были доступны абсолютно всем, кто в них нуждается. And as you take advantage of our technology, you're going to find there's an opportunity to grow. Perhaps you want to become more horizontally integrated and use electrical and electronic software with mechanical, or more vertically integrated and integrate CAM into your operations. We have a portfolio for you to grow with. И мы также обеспечиваем возможности для роста, потому что если вы будете использовать эти новые технологии, ваша компания, скорее всего, будет расти, и вы захотите, допустим, обеспечить большую горизонтальную интеграцию, и тогда вам необходимо будет использовать интеграцию ECAD с MCAD, то есть совместное электронное механическое проектирование, либо большую вертикальную интеграцию, когда вы будете использовать наши новые средства CAM. So let's first talk about those next generation technologies. И давайте сейчас обсудим, какие же инструменты нового поколения мы вам предлагаем. So we talked about this a few minutes ago, but I want to explain it again because it's a little complicated. The next generation technologies, most of them are based on a mesh. And so they have a bunch of triangles that represent the model. It's very different from a traditional solid edge, solid model. Вот этот слайд вы уже видели, но это очень важный слайд, потому что вот эти вот технологии проектирования нового поколения, они, еще раз повторюсь, в основном работают с сеткой, с полигональными моделями, фасетными моделями. То есть это сетка из треугольников, связанных вместе. Это очень сильно отличается от твердотельной геометрии, к которой вы привыкли. You'll probably see for the first time today the ability to use mesh models and regular solid models together completely seamlessly. You won't even really notice when we're using meshes and when we're using solids. It's unique to Solid Edge. И Solid Edge уникален тем, что он работает и с теми, и с другими моделями совершенно без проблем, переходя между ними. То есть вы даже не заметите, где программа использует сетку, а где она использует твердотельную геометрию. So let's get into the various areas of mechanical design then. А теперь давайте поговорим о разных аспектах механического проектирования. I want to talk to you about how Solid Edge is implementing many of the trends you saw this morning, whether that's augmented reality or model-based definition, additive. Solid Edge has new offerings and new capabilities in all these different areas. Я хочу рассказать вам, как именно Solid Edge воплощает все те тенденции, о которых мы поговорили сегодня утром. То есть все то новое, что появилось в механическом проектировании, использование дополненной реальности или использование аддитивного производства, новые CAM-технологии или обратный инжиниринг и цифровое описание продукта. The first area is that virtual reality, or in fact augmented reality. As I mentioned, it's the idea of being able to view a mixed reality of the physical world and the virtual world through your tablet computer. И сначала давайте поговорим про дополненную реальность, про виртуальную реальность. Как я говорил, дополненная реальность — это смесь вот физической реальности и дополнение ее какими-то цифровыми моделями. И вы можете это просматривать на экране своего планшета или телефона. Итак, коллеги, приложение для дополненной реальности Solid Edge основано на Solid Edge Portal. Да, это то самое облачное приложение, про которое мы уже несколько раз сегодня упоминали. Соответственно, вы ваши модели в формате Solid Edge или в любом другом формате можете загрузить в это облачное
среду. Соответственно, здесь есть возможность сгенерировать так называемые QR-метки и затем их использовать уже для того, чтобы привязать вашу виртуальную модель к реальной физической остановке с помощью обновленного Mobile Viewer, да, мобильного просмотрщика, который доступен для платформ iOS, Android и Windows Phone. Соответственно, вы эту QR-метку раскладываете где-то в вашей реальной среде, да, и можете привязать вашу виртуальную 3D-модель к этой среде и, соответственно, посмотреть, как эта модель будет выглядеть в реальности, да, до того, как будет готов какой-то образец. Соответственно, вы можете эту метку как-то двигать, перемещать, вращать, да, и тем самым вы видите, как ваша модель ориентируется и вписывается или не вписывается в реальную обстановку. So you see with that technology the ability to really validate your digital design but in a physical environment. Rather than having to buy a specialized piece of hardware to put on your face, you have a tablet, you can have Solid Edge AR immediately available to you. То есть вы видите, как эта технология позволяет вам проверить, как будущее изделие впишется в реальную среду. И для того, чтобы это сделать, теперь не нужно покупать какой-то отдельный прибор, типа, допустим, вот этих вот особых очков. Достаточно планшета и распечатанной метки. And the tablet-based AR is powered by the Solid Edge portal, which we'll talk more about in a minute, the cloud-based collaboration portal. И дополненная реальность Solid Edge, она вся обрабатывается и основывается на портале, о котором мы еще потом поговорим. То есть это все делается с помощью портала. Our customers are already seeing great value with this, either customers who worked with us during the beta program period or are already using the software in production. They can see how it changes things, how, particularly if they're building these larger products, it's a real game changer to be able to integrate it into their factory environment. И наши заказчики, которые уже используют эту дополненную реальность, дают очень положительные отзывы, особенно те заказчики, которые делают какие-то достаточно крупные изделия, какие-то крупные станки, которые необходимо вписать на фабрику. Им это очень помогает. Next area is the model-based definition that I talked to you about. So Solid Edge is offering a completely new product in this area to allow you to create 3D documentation. Следующее — это цифровое описание модели, о котором мы уже говорили. Solid Edge сейчас позволяет совершенно по-другому аннотировать цифровые модели, добавлять туда большее количество данных. And what we see is our customers, again, are benefiting from this dramatically. Not only does it help them go paperless, which is the goal of a lot of companies, but really getting to that digital twin environment. И действительно, заказчики от этого сильно выигрывают. Не только избавлением, полным избавлением от бумажного документа оборота, к этому сейчас стремятся все передовые компании, но и за счет того, что они создают действительно цифрового близнеца изделия, полную цифровую копию. Now, I'm not going to show you a demonstration of that right now because we have a full session on that this afternoon and you'll be able to see it in great detail and see how it can benefit your company. Сейчас я не буду на этом подробно останавливаться, потому что сегодня после обеда об этом будет отдельная презентация, где вам все расскажут и объяснят, как ваш бизнес от этого может выиграть. Reverse engineering, as I said, this is that ability to take the physical objects and bring them back into the computer. This is becoming more and more popular. Scanners are becoming cheap enough for really everyone in this audience to be able to take advantage of this technology. Обратный инжиниринг, как я уже говорил, вы берете физический объект, какую-то физическую деталь, и получаете на компьютере ее цифровой аналог. Сейчас процесс обратного инжиниринга становится доступным практически всем, потому что сканеры, 3D-сканеры, становятся все дешевле. So let's take a look at some of the new features in reverse engineering. И давайте поговорим, что же нового у нас появилось в модуле обратного инжиниринга. Итак, коллеги, у нас есть наша сборка, да, здесь мы отображаем нужную нам конфигурацию, и что нам здесь нужно сделать, это добавить в наш проект отсканированную 3D-модель, да, и особым образом с ней поработать, да, сделать обратный инжиниринг для того, чтобы эту фасетную модель, сеточную, да, можно было установить вот сюда вот на эти вот опоры, да, то есть это изделие
для сушки, для мойки и сушки различных деталей, да, соответственно, нам нужно проверить, как эта деталь вписывается в рабочую область этой машины. Соответственно, здесь у нас имеется фасетная модель, она достаточно детальная, да, то есть очень много полигонов, точек. Соответственно, нам нужно ее оптимизировать. Новая команда, которая появляется 2020, это команда ремеш, то есть регенерация сетки. Здесь вы задаете минимальный, максимальный размер полигона треугольника, да, задаете еще ряд параметров, и, соответственно, система вам перестраивает сетку таким образом, чтобы количество элементов стало меньше, файл стал полегче, да, и с этим файлом можно было делать, например, дальнейшие операции, в частности, распознавание регионов, да, то есть это следующее, на что... А, да, здесь нам еще нужно из этой поверхностной модели получить твердотельную, да, есть специальная операция, позволяющая модель проанализировать на наличие открытых каких-то отверстий, либо дефектов в сетке, соответственно, автоматически залить это материалом, получить твердое тело. Да. Соответственно, мы это сделали, имеется твердое тело, и дальше мы выполняем распознавание регионов. То есть мы пока что не делаем обратный инжиниринг, то есть не преобразуем грани в BIREP, да, мы только распознали регионы, мы видим, что модель у нас раскрасилась в цвета, которые, каждый цвет означает принадлежность к какому-либо аналитическому объекту, да, то есть желтые – это плоскости, голубые – это цилиндры и так далее. Соответственно, уже после этой операции нам уже можно эту деталь взять и поместить в нашу сборку, да, и привязать с помощью сопряжений. Но из-за того, что фасеты не обладают такой точностью, как BIREP модели, да, нам нужно убедиться, что у нас модель наша соответствует необходимой точности. И также мы можем поменять ориентацию модели, да, с помощью новой команды. Да. У нас модель, которая получится сканером, может быть ориентирована как угодно и располагаться относительно базовой системы координат как угодно. Новая операция позволяет вам заключить вашу модель в некий куб там, или в другую фигуру, да, и более точно привязать ее к базовой системе координат. Еще одна новая команда, появившаяся здесь, это возможность создания наборов сечений. Да? То есть мы выбираем ряд плоскостей, задаем шаг, и система нам создает сечение, причем у вас есть возможность в настройках указать распознавание аналитических объектов, таких как отрезки, окружности, дуги, эллипсы и так далее. Так что у вас сечения будут, соответственно, эти объекты. Да? Эти сечения вы можете применять, например, для того, чтобы натянуть на них поверхность, потом получить твердое тело, либо, как в нашем случае, эти сечения используются для того, чтобы на их основе, на основе эскиза, который в основе этого сечения, создать свою геометрию. Да? Нам необходимо эту деталь привязать по вот этим двум отверстиям, поместить в сборку. Мы здесь должны создать точные отверстия с точным расстоянием, которое соответствует тому, что в сборке, да, чтобы эту фасетную модель можно было разместить. Такая возможность появилась у нас еще в предыдущей версии, да, что мы можем использовать почти все операции моделирования, которые есть в SolidEdge, синхронного либо параметрического, над фасетными моделями. Да, то есть, несмотря на то, что это фасет, мы можем использовать те же самые вырезы, там булевые операции и другие. Да. Вот здесь мы убедились, что у нас тот самый размер, который в сборке, да, и просто выполняем операцию выреза. Да. Мы режем не твердотельную BIREP модель, а еще раз фасетную. То есть после того, как мы это сделали, у нас модель уже можно не распознавать. То есть не распознавать аналитические грани, не сшивать их и так далее. Да. Почему? Потому что она у нас уже распознана в плане аналитических поверхностей. Да? То есть вы видите, что модель раскрашена. Это значит, на каждую грань прикреплен соответствующий тег, который говорит о том, что вот этот вот цилиндр, это плоскость и так далее. Это уже достаточно для того, чтобы разместить нашу модель в сборке. Ну и далее мы можем, например, назначить материал, либо там ее как-то раскрасить по-другому. Да? И несмотря на то, что фасетная модель будет посчитана масса. Вот. В данном случае нам достаточно просто поменять цвет и разместить нашу модель в сборке. После того, как она размещена, соответственно, мы можем воспользоваться обычными командами сборочных связей, да, и спозиционировать нашу модель в нашей сборке. Да. Соответственно, мы здесь ее позиционируем с помощью связи совпадения и двух связей совпадения осей. Да. После того, как базовая операция сделана, у нас элементы крепления, закрепления деталей сделано с помощью массива. Соответственно, мы на базе того массива, который уже есть, можем
размножить данную деталь, да, чтобы получить уже более реальную картину. Да, и, соответственно, на второй элемент там, или на третий то же самое можно использовать. Та же самая возможность, массив по массиву, да, несмотря на то, что, опять же, это фасетные тела, мы можем это легко сделать. И таким образом мы получаем то, что хотели, да, то есть мы еще раз сосканировали модель, она получилась у нас очень тяжелая, порядка 80 мегабайт, затем мы провели оптимизацию, оптимизировали сетку, у нас модель получилась порядка 15 мегабайт, да, то есть более чем в 5 раз мы сократили размер, соответственно, модель стала более легкой, более обрабатывается более быстро. Very good. Thank you, Roman. So, reverse engineering, we're finding a lot more companies are using. I think you're going to find some opportunities in your company for it. Роман, большое спасибо за подробное объяснение. Я думаю, что вы найдете возможность использования обратного инжиниринга в ваших компаниях. One of the areas talked about earlier, Sergey was talking about, is our ability as a big company to incorporate technologies. It's interesting that that refining of the mesh geometry, making it simpler, comes from CD Adapco, a company that we merged in a few years ago in finite element analysis. We're able to use that for the refining of the mesh. И, как Сергей говорил, сейчас очень многие крупные компании широко используют этот процесс. И вот то, о чем сейчас говорил Роман, простое использование сетки и оптимизация сетки, это мы сейчас можем делать благодаря тому, что некоторое время назад мы слились с компанией... What was the name of the company? CD Adapter. CD Adapter, которая на этом специализировалась. The next part of next generation is additive. And so additive, as I say, is being used not just for prototypes, but for manufacturing. So let's take a look at that. Следующее, о чем мы поговорим, это аддитивное производство, которое сейчас используется, еще раз подчеркну, не только для прототипирования, но также и для производства деталей, промышленного производства деталей. Итак, коллеги, какие инструменты появились для аддитивного производства? Опять видим нашу сборку. Обратим внимание на одну из деталей, да, которую вы уже видели на слайде. То есть мы ее открываем в отдельном окне, да, и среди деталей у нас появляется вкладка 3D-печать, на которой собран ряд инструментов для аддитивного производства. Да, то есть это там, физическая резьба, ряд других. Ну, первое, на которое мы обратим внимание, это анализ свесов или анализ отрицательных уклонов. Да. То есть мы видим, что у нас модель ориентирована неправильно, да, то есть она, скорее всего, таким образом не будет напечатана. То есть система определяет те грани на модели, которые имеют отрицательный уклон. Соответственно, мы здесь можем воспользоваться другой командой, которая позволяет переориентировать модель для 3D-печати. Причем эта команда не имеет ничего общего с поворотом модели физической самой модели, да, то есть это именно работает только для среды 3D-печати. То есть, соответственно, мы можем здесь выполнять операцию поворота, либо перемещения вдоль основных координатных осей. Да, и также есть возможность воспользоваться еще одной опцией, установить модель в наиболее, ну, в самое лучшее положение. Да, то есть он, как бы, мы видим внизу поверхность стола, да, принтера. Да, когда у нас модель ориентирована не совсем так, как нам нужно, нажимаем эту опцию, она у нас сразу падает на стол в том положении, которое наиболее оптимально для печати. Вот. Теперь, если мы посмотрим опять же на уклоны, мы видим, что модель ориентирована правильно, да, у нас отрицательный уклон находится там, где нужно, да, для того, чтобы эту модель изготовить. Вот. Соответственно, вы здесь можете задавать угол уклона, да, то есть, который вас интересует, и видеть уже, насколько ваша модель соответствует технологии печати. Следующая возможность – это проверка толщины стенок, которая позволяет вам проанализировать, например, на каких-то сложных моделях, насколько там тонкие где-то есть стенки, да, и, соответственно, принять решение, можно ли эту деталь напечатать или нельзя. Вот. Кстати говоря, эти команды можно использовать не только для подготовки модели для печати, но и, в принципе, наверное, для любых моделей. Если у вас сложные корпусные детали, где множество отверстий есть, там, или какие-то скрытые полости, да, всегда можно запустить этот инструмент, посмотреть,
насколько тонкие стенки, да, вы задаете там толщину, например, 3 мм, 5 мм, всем вам подсвечивать все места, где толщина меньше 5. Соответственно, вы уже принимаете решение, нужно ли вам вносить изменения или нет. А дальше мы обратим вот внимание вот на эту деталь, на которую посмотрим еще ряд инструментов, появившихся в версии 2020. Первое – это удаление полостей. Дэн уже упоминал сегодня, да, с утра. Мы видим, в этой модели есть полость, и, соответственно, инструмент, который позволяет автоматически эти полости подсветить и при необходимости удалить. Да, то есть видно здесь, что есть полость, соответственно, все полости подсвечиваются в модели, да, и у нас видим, что эта полость была удалена. Следующая опция, которая очень давно была ожидаема в Solid Edge, ну, она совершенно незаменима для 3D-печати. Это реальное создание резьбы, ну, создание физической резьбы. Да? То есть все команды резьба там, для стержня или в отверстие теперь имеют опцию физическая резьба. То есть пользователю не нужно создавать вручную профиль резьбы, да, как если бы было раньше. Да? То есть треугольник рисовать условно, смотреть ГОСТ и так далее. То есть на основе параметров, которые у вас заданы для резьбы, система автоматически строит, ну, как-то внутри там сама строит профиль и протягивает его по спирали. Соответственно, для те элементы, которые у вас уже созданы, те резьбовые отверстия, так называемой косметической резьбой, да, их можно преобразовать автоматически в отверстие там, или в стержни с реальной резьбой. Да. Специальная команда, опять же, на вкладке 3D-печать позволяет это сделать. Да. У вас все отверстия, которые имели косметическую резьбу или условную, да, стали реальными. Соответственно, эта модель уже подходит для 3D-печати. И последняя опция, которая находится здесь, ее вывели для удобства, это экспорт модели в формат STL. Да? То есть мы подготовили модель для печати, можем ее сразу экспортировать в STL для того, чтобы потом передать на 3D-принтер, либо, как мы помним, есть возможность ее сразу напечатать из интерфейса Solid Edge, либо заказать через сервис 3D-печати. So as you see, quite a lot of new things in additive manufacturing. In fact, there's a whole new ribbon bar in Solid Edge you'll see specific to additive manufacturing. То есть вы видите, даже в том, что касается аддитивного производства, в Solid Edge появилось достаточно много новых возможностей. На самом деле, целая новая панель инструментов аддитивного производства появилась в программе. Not only are we working on those next generation technologies, but we're also working on the technologies that you use today, the core parts of Solid Edge. Но кроме того, что мы добавляем какие-то новые технологии, новые модули, мы постоянно совершенствуем то, что в Solid Edge было уже давно. В соответствии с запросами пользователей, мы улучшаем те возможности, которые уже присутствовали. Итак, коллеги, давайте посмотрим, что появилось нового в базовых возможностях Solid Edge. Да, наверняка это, наверное, самый интересный момент для вас, да, потому что вы используете этот продукт в каждодневной работе. Здесь, несмотря на то, что, вот, как Дэн сказал, очень много изменений в портфолио, там, в инвестиции в технологии проектирования следующего поколения, фасетное моделирование, конвергентное моделирование и так далее, в этом релизе было также уделено большое внимание базовым возможностям, которые были в Solid Edge всегда. Да, ну и самое первое, наверное, что мы рассмотрим, это изменения в листовом металле. Ну, наши пользователи выбирают Solid Edge, в том числе и за счет потому, что в Solid Edge один из лучших модулей листового металла. Да, и в этой версии он был существенно улучшен. Вот. Но для начала мы посмотрим на изменение такое небольшое, но очень важное в эскизах, в эскизировании. Да? То есть, когда мы строим какой-то эскиз, да, он может быть достаточно сложным. Здесь он простой у меня, да, всего три элемента. Но зачастую наши пользователи строят там эскиз из десятков элементов. И новая опция, которая позволяет проставить первый размер на эскизе, и остальные элементы будут автоматически масштабированы. Да? То есть у пользователя здесь появляется дополнительное удобство. То есть бывает так, что мы поставили элемент на отрезок, он куда-то уехал не туда, да, и у нас, ну, нужно потом ручками все перетаскивать, долго это. То есть эта вот опция, она включена по умолчанию, позволяет вам строить достаточно сложные эскизы по первому введенному значению размера, они будут автоматически масштабироваться. Вот. Здесь мы далее рассмотрим, здесь мы на самом деле построили сечение для того, чтобы дальше показать вам возможности команды, обновленной команды Flines по сечениям. Да, у нас есть два сечения.
И новая команда Flanits, точнее обновленная команда Flanits посещением позволяет вам теперь использовать так называемые реальные изгибы. Да? То есть раньше у нас была возможность только использовать триангуляцию, да, фактически аппроксимацию цилиндрических конических изгибов, а теперь есть опция использовать реальные изгибы вместо таких неких виртуальных. Да? Здесь вы имеете 4 разных алгоритма, по которым вы можете задать параметры таких реальных изгибов. И в том числе использовать новую опцию освобождения изгиба. Да? В том случае, когда у вас разные сечения, разная геометрия сечения, да, раньше вам бы пришлось здесь ну, как-то по-другому, наверное, реализовывать эту деталь. Сейчас, так же, как и для команды твердотельного моделирования, есть возможность выбрать пару вершин для того, чтобы у нас наша деталь была автоматически построена без ошибок. Да. И в этом случае у нас в листовом металле появляются вот такие вот реальные изгибы, которые имеют все, ну то есть они, это фактически реальные изгибы, которые имеют параметры изгиба, так же как обычный изгиб, полученный командой изгиб или фланец. То есть у этого изгиба есть радиус, есть угол, есть направление и так далее. И также здесь есть новая опция, которая позволяет использовать разные типы обработки на углах, да, то есть сферическую, например, как в данном случае, либо обычную. И здесь дальше нам необходимо закончить построение нашей модели, да, для того, чтобы закрепить на конструкции, добавляется два отгиба. Ну, здесь мы используем обычную команду отгиб или фланец, добавляем обработку угла и дальше просто берем и зеркалируем. То есть используем команду зеркальные копии или зеркальный массив. После этого мы получаем нужную нам конструкцию. И здесь очень важно отметить, что теперь команда таблица сгибов, которая раньше не позволяла прочитать информацию по сгибам на фланцах по сечениям корректно, да, сейчас она это позволяет сделать. То есть все реальные сгибы, если вы их сделали сгибами, да, они имеют свои реальные параметры. Соответственно, они заносятся в таблицу сгибов. И эта таблица, она у нас также доступна и в черчении, то есть когда мы создаем развертку. Здесь мы создали развертку. И дальше переносим эту развертку на чертеж. Соответственно, в чертеже уже есть возможность также вынести эту таблицу сгибов. Она будет точно такая же. И, соответственно, иметь все те же самые параметры, что и в модели. Да, соответственно, здесь действительно, кто проектировал раньше сложные листовые детали, типа элементов воздуховодов или что-то подобное, этот функционал не хватало. В том числе такие пользователи были, есть и у нас в России. Далее рассмотрим еще одну новую команду. Ну, для начала мы здесь найдем нужную деталь. Здесь это не очень серьезное улучшение, но тем не менее, все, наверное, вы пользовались, или, может быть, кто-то из вас пользовался запросами для того, чтобы найти нужные, например, деталь в сборке, да, можно воспользоваться поисковыми запросами. Но эта команда была неочевидна, была запрятана в интерфейсе. Теперь ее вынесли прямо на панель, и, соответственно, вы можете создать свой запрос и быстро найти нужную деталь. В данном случае нам нужна вот эта вот еще одна деталь из листового металла, и здесь мы рассмотрим возможность новой команды освобождение выпучивания сгибов. Ну, мы долго думали, как ее перевести на русский язык, да, наверное, может быть, не совсем оно соответствует истине, да, но тем не менее, то есть, когда у вас есть листовая деталь достаточно большой толщины листа, да, но маленький радиус сгиба, у вас вот в этих местах сгиба возникает деформация металла, да, и он как бы течет, выпучивается, соответственно, развертки на таких деталях, как правило, потом обрабатываются технологом, да, он вручную там дорисовывает освобождение, что очень долго там, нудно и так далее. Здесь у нас появляются 3 новых опции освобождения таких, таких элементов, да, соответственно, мы можем задать параметры, система позволяет вам подсветить такие места и автоматически получить на развертке уже, да, нужную форму, нужные вырезы для того, чтобы потом вручную это не делать. Да, ну и если мы посмотрим на развертку, то мы увидим здесь вот такую картину. Да, то есть это мы получили автоматически, не нужно это делать вручную. Следующий элемент, на который обратим внимание, это сравнение 3D-моделей. Да, то есть тоже очень интересный функционал.
Раньше у нас был, несколько версий назад появилась возможность сравнения чертежей. Да, здесь у нас теперь появляется возможность сравнения модели. Причем это может быть детали, сборка, семейство деталей, семейство сборок. То есть там же, в том же самом месте команда находится. То есть мы загружаем там одну деталь, вторую деталь. Здесь настраиваем цветовое кодирование, да, то есть цвет, например, для общего объема, для разнящегося объема, для, например, изменения положения детали, если в сборке отличается положением детали. Можно настроить какие-то дополнительные параметры, запустить сравнение. Соответственно, модель ваша раскрашивается в те цвета, которые вы задали, да, и можно уже посмотреть, в чем разница между двумя моделями. Разница по геометрии, разница по атрибутивной части. Да, то есть здесь выводится вот такой вот отчет достаточно подробно по всем атрибутам. И, к слову сказать, эта же команда работает хорошо и среди тим-центра. Да? То есть можно сравнить, например, две ревизии одной и той же детали или две разных детали, то есть на ваше усмотрение. Можно вывести отчет. Еще одно улучшение, вот Дэн тоже сегодня упоминал, оно, конечно, может быть визуально незаметно, да, но вот так вот, чтобы его на демонстрации хорошо показать. Но, тем не менее, здесь были сделаны очень большие инвестиции. Это улучшение по работе с большими сборками. Здесь в среднем на разных сборках, на разных случаях улучшение было от 1,5 до 10 раз. То есть, например, это графические манипуляции со сборкой, там, отображение эскизов, вскрытие элементов, отображение элементов и так далее и тому подобное. И также у нас появился здесь новый режим большой сборки. Да, он автоматически включается, если система видит, что ваша сборка достигла там, какого-то определенного количества деталей, либо вы можете вручную включить. И сразу отключаются там все текстуры, отражение, огрубление включается максимально. И ваша сборка, она вот, ну, по крайней мере, на моем ноутбуке заметно быстрее вращается. То есть манипуляция гораздо быстрее происходит. И, наконец, еще одно улучшение, про которое мы хотели сегодня рассказать, это улучшение, связанное с рендером KeyShot. Да, то есть новая версия KeyShot 8.2, которая идет вместе с SolidEdge 2020. В этой версии что появилось самое главное из новинок? Это возможность создания сечений произвольным телом. То есть в KeyShot можно создавать сечения некими стандартными телами, такие как, не знаю, там параллелепипед, сфера, цилиндр и так далее. Но теперь поддерживается возможность создания сечения произвольным телом. Мы видим, здесь была сборка, да, какое-то произвольное тело. В этой сборке было, да, в виде детали. Мы это тело сказали, что оно будет рассекать нашу модель, да, и дальше мы можем взять это тело и подвинуть таким образом, чтобы оно рассекало нашу модель, да, и, соответственно, увидеть сечение произвольной формы только тем телом, которое вы сами создали, нашего объекта. Вот. Ну, само собой разумеется, что вы здесь можете задать цвет этого сечения, именно задать, да, либо наследовать цвет и текстуру объектов из самих объектов. Также есть возможность исключить какие-то тела, да, не рассекать, да, что сейчас мы и сделаем. То есть, например, у нас здесь в этом модуле находятся фильтры, да, то есть для нашей помоечной машины. Вот, и здесь нам не нужно, чтобы вот этот вот ящик, где этот фильтр находится, рассекался. Соответственно, здесь мы это можем сделать также в KeyShot. Да? То есть мы можем взять и добавить там одну, две или, там, или пять деталей и сказать, что они не рассекаются у нас. Да? И тем самым получить тот результат, который мы ожидаем. Еще из новых возможностей – это использование пористых материалов. Да? Добавились новые текстуры в библиотеку текстур. Соответственно, более реалистичное отображение вы получаете, да, уже когда отрендерили вашу картинку с высоким разрешением. Yeah, so a lot of great things in the core of SolidEdge. Just that first thing, the sheet metal capabilities that you saw with the lofted transition with the full bends. That's a patented technology, creating those cutouts in the corners across all the bends. Very difficult geometrically. Very excited to bring that to you. Да, то есть значительное улучшение основных возможностей SolidEdge, допустим, работа с листовым металлом, вот то, что Роман объяснял, когда толстые изгибы обрабатываются для того, чтобы не было выпячивания металла. Это наша патентованная технология. Это было достаточно сложно геометрически сделать, но это очень полезно.
One of the areas we weren't able to spend time on today, but my team spent a lot of time on, is large assembly performance. So if you're doing assemblies of 10,000 parts or 100,000 parts, I had two full teams on that the entire release. We made dramatic performance improvements. И еще один важный момент, на котором сегодня мы не останавливаемся долго, но куда ушло очень много рабочего времени команды, две полных команды работали над этим в течение всего выпуска сборки. Это работа больших сборок, то есть оптимизация работы с крупными сборками. Если в вашей сборке 10 тысяч деталей, 100 тысяч деталей, сейчас такие сборки работают гораздо лучше. Лучше визуализируются, лучше поворачиваются и так далее. And even just the ability to compare two 3D models, that's enough excuse for a lot of folks to move to Solid Edge 2020. И даже отдельно взятая возможность сравнения 3D деталей, она сама по себе достаточно хороша, чтобы переходить на Solid Edge 2020. We see our customers already taking great advantage of this. Customers who do a lot of sheet metal, like the folks at Boehmer, they make luggage handling systems. These new capabilities with lofted flange just change the game for them. И наши заказчики уже используют эти новые возможности. Допустим, компания Boehmer, которая работает с листовым металлом, они говорят, что нам это очень многое поменяло. Moving on then to electrical design. As I said before, electrical and mechanical are growing a lot closer, and Solid Edge uniquely can tie those two together. А теперь давайте поговорим про электрическое проектирование. Как я уже говорил, сейчас электрическое и механическое проектирование в Solid Edge подошли друг к другу гораздо ближе и могут делаться действительно параллельно. So we have product offerings in all four key areas, whether that's the wiring and harness design, or the 3D routing of that, or it's the PCB design, a 2D process, or it's the collaboration between the two systems. We have all the different capabilities. И мы улучшили все четыре ключевых области электрического электронного проектирования вкупе с механическим. Это и разводку, и определение жгутов, и разводку кабелей, и проектирование печатных плат, 2D-проектирование, эскизное проектирование, и то, как печатные платы проектируются вместе с механическим дизайном, сотрудничество этих двух сред. The wiring and harness design tools, understand, those are 2D tools. So typically an electrical engineer works in 2D to create the schematic and also in 2D to document the harness. Wiring and harness – это двухмерная среда, потому что обычно инженеры-электрики проектируют в двухмерной среде. Они составляют принципиальную электрическую схему, они разводят провода, делают вот все эти жгуты, все, и документируют это на чертежах. So let's see how those work. Давайте посмотрим, как это у нас работает. Так, коллеги, новые возможности, которые появились в решении Solid Edge Electrical, да, первый релиз состоялся в прошлом году. В этом, на протяжении года разработчики достаточно активно работали в этом направлении. Появились некоторые инструменты, которые в том числе помогут проектировать электрические шкафы и панели. В частности, например, функционал проектирование так называемых релейно-контактных схем. Да, то есть это специализированные схемы, да, которые затем используются для программирования там, контроллеров в том числе. И здесь из особенностей таких схем в том, что когда мы размещаем какой-либо элемент, он меняет свое позиционное обозначение в зависимости от того, в каком месте схемы этот элемент находится. Также при этом у вас работают встроенные правила проектирования, которые, например, не позволят вам задать точно такое же позиционное обозначение или именование объекта, который уже существует. Теперь обратим внимание на 3D-сборку. Да, у нас есть некий электрический шкаф, да, где у нас собраны элементы. И здесь мы как раз показываем, как два продукта, Solid Edge Electrical и Solid Edge обычный, Mechanical, работают совместно друг с другом. Да, то есть они работают в режиме, так называемом режиме, связанном режиме. Да, то есть это позволяет использовать, например, кросс-подсветку. Да, то есть когда электрик и механик – это один и тот же человек, он может установить
решение, два решения на свою машину и, соответственно, используя два монитора или, в как данном случае, разделение экрана, смотреть то в одно, то в другое, соответственно, видеть, какой элемент схемы соответствует какому элементу в 3D-сборке. Также в том случае, если у нас, например, электрик там, или электрической схеме добавляются какие-либо элементы, например, добавлен провод или какой-то компонент, эти изменения можно зачитать автоматически в SolidEdge. Да? То есть это происходит за счет того, что две системы работают на основе так называемых технологий веб-сервисов. Да? То есть когда мы сделали какое-то изменение, отправляем это изменение вовне, да? То есть и SolidEdge, там Electrical и Mechanical видит эти изменения, зачитывает и, соответственно, применяет в том случае, если вам это нужно. То есть при этом вы не оперируете файлами, то есть вы не сохраняете файлы компонентного соединения на диск. То есть эти все изменения, они происходят на лету. В данном случае мы трассировали один провод, да, то есть мы его видим в нашем макете, и мы его можем дальше... Да, все свойства провода, например, или другого компонента автоматически приходят из Electrical. В том случае, если у нас что-нибудь меняется, поменялся сечение провода, либо цвет. Ну, в данном случае цвет поменялся, мы видим, что это изменение было передано в SolidEdge. При этом, когда мы создаем электрическую схему, у нас соответствующим образом формируется состав или перечень элементов с этой схемы, да, в виде отчетов, которые можно сохранить в HTML, либо скопировать в Excel. И дальше мы переходим к следующей части, а именно к проектированию кабелей жгутов. Да, то есть здесь уже немножко другая сборка. И модуль Harness Design, который отвечает за создание КД или раскладок кабелей и жгутов на плоском столе, да, на чертеже, позволяет также работать в режиме Connected Mode, то есть в связанном режиме с SolidEdge. И здесь самое главное заключается в том, что когда конструктор, инженер-конструктор-механик спроектировал жгут, то есть создал топологию жгута, ветви жгута, эту топологию можно автоматически перенести на плоскую раскладку. То есть как происходит в данном случае. То есть система зачитывает сам состав жгута, ветви, длины, и эта информация у нас автоматически отображается на раскладке. В том случае, если у нас жгуту принадлежат, например, клипсы, разъемы, там какие-то другие элементы, они также сюда добавляются. И остается только закончить проектирование или создание документации на жгут путем добавления негеометрических так называемых элементов, изоляций, трубок и всего того, что должно войти в состав жгута, да, но нецелесообразно отображать в макете, рисовать в макете. Тем самым мы получаем уже полноценную документацию на жгут, да, а также все элементы оформления, такие как таблица распайки по каждому соединителю или таблица соединений, состав жгута. И эту информацию дальше можно передавать и в PDM, там, закупку давать и так далее. Excellent. So as you see, very sophisticated schematic and harness design in SolidEdge. We really got to cheat a little here because we bought the best company in the business, Mentor Graphics, and are able to very quickly leverage their technology into the SolidEdge portfolio. Как вы видите, действительно очень продвинутые возможности проектирования, но мы тут слегка, скажем так, смухлевали, потому что для того, чтобы это обеспечить, мы купили компанию, которая была лучшей в своем классе. Oops. So in electrical routing, the 3D version of electrical, we also continue to enhance that to keep up with the other capabilities we've added. So whether that's enhancing the terminal assignment behavior or adding splices on wires, SolidEdge 3D routing is an excellent tool. В программе, которая выполняет трехмерную разводку кабелей, мы сохранили все возможности, которые необходимы, которые обычно выполнялись в 2D, то есть назначение терминалов, при необходимости сращение кабеля или муфт, передача топологии жгута, кросс-подсветка в двух средах компонентов жгута, это все присутствует. The other half of electrical design is PCB. These tend to be very different fields, in fact, the wiring design and the circuit board design.
И вторая половина ЕКАД – это электронное проектирование, проектирование печатных плат, которое достаточно сильно отличается от электрического проектирования. But what they have in common is the need to collaborate with the MCAD. Но то, что их объединяет, это необходимость сотрудничества двух сред, необходимость работы в двух средах параллельно. So let's take a look at how that works. И давайте Роман нам объяснит, как это работает. Итак, коллеги, новый продукт SolidEdge PCB Design, да, который мы долго ждали, который должен был появиться в прошлом году, да, но по ряду причин его откладывали, наконец он появился. Здесь вы видите, как он выглядит, да, как, по крайней мере, выглядит модуль создания схем электрических принципиальных. Здесь вы видите достаточно такой лаконичный интерфейс, но тем не менее здесь у разработчика есть полный набор инструментов для того, чтобы создавать такие схемы. Опять же, это продукт ну, новый на рынке, да, но не новый по технологиям, поскольку он основан на ведущих технологиях в мире от компании Mentor Graphics. Соответственно, здесь инженер-разработчик может создавать электрические схемы в SolidEdge. Инженер-конструктор может начать проектирование печатной платы путем создания, собственно, контура текстолита, да, и размещения каких-то основных элементов, которые ну, должны, например, вписываться в компоновку прибора, там, наиболее критические по размерам. И дальше для того, чтобы эти изменения передать в PCB-дизайн, у нас появляется новый модуль PCB-коллаборатор, да, то есть это часть SolidEdge. Если вы, может быть, некоторые из вас помнят, раньше мы для этого использовали третьесторонние продукты, теперь у нас есть для этого собственный модуль, который, к слову сказать, теперь входит в лицензию премиум, либо может быть приобретен отдельно. Соответственно, здесь инженер-конструктор запускает этот модуль. Опять же, если у вас есть лицензия, у вас появляется отдельная вкладка печатной платы, где собраны все команды и параметры для того, чтобы настроить передачу печатной платы из SolidEdge PCB и наоборот. Соответственно, здесь мы читаем состав печатной платы, который конструктор сделал, используя библиотечный элемент, и дальше передаем разработчику. Разработчик, соответственно, получив эти данные, кстати говоря, передача данных ведется через формат IDX, самый современный, который более продвинутый, чем формат IDF. И здесь разработчик имеет возможность дальше продолжить компоновать печатную плату, при этом у него есть возможность, когда размещает компоненты, он видит в 3D-части, да, пересекает ли тот или иной компонент компоновку прибора. Это, опять же, возможности, которые предоставляет формат IDX. При этом, размещая какие-то элементы на плате, да, сразу видно и визуализация в 3D. То есть это происходит в окне SolidEdge PCB Design. Да, то есть есть возможность визуализации в 2D, в 3D. Соответственно, когда переходит очередь трассировки, ну, перед этим можно отправить информацию в печатный плат назад к конструктору, то есть все те элементы, которые были расположены в PCB, инженер-конструктор зачитывает, и, соответственно, они у него появляются в сборке. Да, и, соответственно, эту сборку уже можно дальше использовать в цифровой модели, в цифровом макете. Инженер-разработчик приступает к трассировке проводников на печатной плате. И здесь, опять же, мы видим возможности, которые предоставляет так называемая эскизная трассировка. Да, то есть трассы автоматически формируются в проводники, используя специальные алгоритмы, которые, опять же, у нас есть благодаря наработкам компании Mentor. То есть все вот эти вот сложные переходы между слоями, там, какие-то другие сложные элементы, они автоматически у нас трассируются, появляются на плате, да, и, соответственно, это сильно экономит время инженеру-разработчику. So as you can see, extraordinarily powerful PCB tools. The schematic environment is very intuitive, and the integration with MCAD is excellent. То есть, как вы видите, очень мощные инструменты работы с печатными платами, простой интуитивный схемотехнический редактор и замечательный обмен данными между ECAD и MCAD. In fact, if you look at the integration with MCAD, it's more than just sending a file back and forth. There's a fully traceable workflow where a mechanical engineer can suggest a change. The electrical engineer will see that change, may even deny that change, or vice versa. It's a fully collaborative workflow.
И очень важно, что вот эта вот интеграция EKD и MKD — это не просто передача файлов туда и обратно, да? Это действительно совместная работа, параллельная работа, когда каждое изменение отражается одновременно в двух средах. Соответственно, инженер-механик видит все, что сейчас меняет электрик, и наоборот. The next area is simulation, and we're talking about everything from stress analysis to motion to heat transfer to buckling. Solid edge simulation has it all. Следующая область, о которой хотелось бы поговорить, это симуляция и расчеты. Причем здесь входит все. И расчеты нагрузок, и устойчивости, и распределение температуры, и динамические расчеты. So let's see how that works. Давайте посмотрим, как это работает. Итак, коллеги, следующая порция улучшений, да, которая касается среды расчетов Solid Edge. Здесь, как уже было упомянуто, мы продолжаем развивать наш модуль Solid Edge Simulation, да, который появился уже достаточно давно. Кроме этого, у нас появляется еще ряд интересных решений, например, динамический анализ. Ну и, соответственно, давайте посмотрим, как это выглядит. Да? То есть, ну, для начала мы обратим внимание вот на эту вот сборочку, да, двигатель вместе с неким кронштейном. Да. Обычно расчетчик, прежде чем начать расчет, он берет геометрию и упрощает. Да. Здесь уже это упрощенное представление присутствует. И также первое, на что мы обратим внимание, это новые опции задания контактных пар для контактных взаимодействий сборки. То есть, когда вы анализируете сборку, а не детали, да, расчетчику нужно задать условия контактного взаимодействия деталей. Соответственно, новая опция позволяет это сделать более наглядно. То есть, если у вас, например, много деталей, вам очень трудно визуализировать и понять, где какая деталь и какая поверхность принадлежит какой детали. Теперь есть возможность их скрывать, делать прозрачными и более наглядными. Соответственно, здесь уже произведен модальный анализ, у нас получены некие результаты. И мы используем результаты анализа, модального анализа для того, чтобы провести следующий тип анализа – гармонический анализ или анализ отклика на гармонические вынужденные колебания. Это новый тип анализа, который появляется в Solid Edge 2020. То есть мы можем в качестве основы использовать частоты, которые мы получили, собственные частоты, которые мы получили, проведя модальный анализ, либо задать частотный диапазон вручную. Соответственно, мы для этого скопировали расчетный случай, посчитали, получили какой-то результат. Нас интересует, насколько сильно будут вибрации данного насоса. Да, нас интересует вертикальное эквивалентное перемещение. Мы можем оценить величины, уже рассчитанные. Да, можем с помощью инструмента пробы снять значения в критических узлах. Да, можем вывести графики, и эти графики теперь также помещаются у нас в отчет, да, то, что не хватало в предыдущей версии. Также теперь мы обратим внимание на изменения, которые у нас появились для теплового анализа, для нестационарного теплового анализа. Теперь есть возможность задавать какие нагрузки или ограничения, зависимые во времени. Например, здесь излучаемая тепловая мощность этого насоса зависит во времени. Например, какое-то время он работает на полную мощность, потом там на половину мощности, какое-то время выключен. И проводя такой нестационарный тепловой анализ, анализ теплового состояния во времени, мы можем задавать, насколько у нас тепловая нагрузка там меняется во времени, да, с помощью специального графика. И задав такое поведение, мы получаем более реалистичный результат. То есть после того, как мы получим результат, мы это увидим на графиках. Да? То есть, опять же, те графики, которые позволяют оценить изменение температуры во времени, также доступны, и мы их можем поместить затем в отчет. Следующее очень важное изменение, которое у нас появилось в Simulation, даже отдельный модуль Motion Simulation, который входит и в премиум теперь. То есть это решение, которое позволяет вам оценить динамику механизмов, то есть моделировать, как работает механизм. И самое главное, то есть это вы могли и раньше сделать, самое главное, вы можете более реалистично смоделировать кинематические пары в вашем механизме, задать контактные условия, условия трения, и в результате получить силы реакции в опорах, да, силы реакции в каких-то узлах механизма, которые затем будут использованы для связанного статического анализа. То есть в этом случае мы можем воспользоваться всем тем функционалом, который предоставляет нам этот новый модуль Motion Simulation.
Возможно, кто-то из вас слышал, раньше у нас был третисторонний продукт, который назывался Dynamic Designer Motion. Так вот, этот продукт теперь интегрирован в Solid Edge. Соответственно, здесь мы можем моделировать очень реалистично динамику механизмов и, соответственно, снимать различные графики, моменты, силы реакции, выводить их в виде вот таких вот графиков, соответственно, прокручивая анимацию, видеть, в какой момент времени у вас наибольшее значение силы реакции, да, и эти силы можно автоматически потом перенести в статический анализ. Да, при этом у вас переносится значение сил, направление, и конструктору, расчетчику там, или конструктору не нужно потом вручную это все накладывать. Да, вот, то есть эти значения приходят из динамического анализа. И дальше остается лишь проверить, насколько наша деталь прочная, то есть выдержит ли она нагрузки, да, в результате работы нашего механизма. Следующее, на что мы обратим внимание, это модуль Flow EFD for Solid Edge, да, или Solid Edge Flow Simulation. И здесь мы видим у нас расчет сушильной камеры, да, то есть здесь анализ воздушных потоков при установке различных типов деталей, то есть, соответственно, здесь можно рассчитать, посмотреть, насколько, то есть как потоки воздуха обтекают вашу деталь, которую вы в данный момент там помыли, сушите, да, насколько быстро этот процесс происходит, вот, для того, чтобы там, может быть, как-то оптимизировать скорость там, скорость потоков и так далее. Еще одна новая возможность или обновленная возможность — это более лучшая визуализация траектории воздушных потоков или потоков жидкости, да, во Flow EFD, где мы можем более наглядно видеть траекторию движения частиц среды, да, и, соответственно, снимать более точно значение величин, там, скорости или еще каких-то величин. Еще одно важное улучшение – это интеграция Flow EFD for Solid Edge вместе с нашим решением верхнего уровня для многокритериальной оптимизации HITS. Да, и здесь одним из главных интересных моментов является то, что вы можете использовать для оптимизации не только результаты расчетов CFD-анализа, да, но и переменные самих деталей сборок Solid Edge. Да, то есть можете миксовать вот эти вот параметры и тем самым получать более оптимальную конструкцию. Yeah, just some amazing things in Solid Edge Simulation, and quite a lot in this particular release. Just in the core of Solid Edge Simulation itself, better usability, the time variant loads, enhanced mesh preparation, just so much just in the core. То есть модуль Solid Edge Simulation очень улучшен сейчас и представляет гораздо больше возможностей всем пользователям. И сам модуль по себе улучшен, и теперь мы проверяем контактные условия сборки и нагрузки считаем от времени, улучшили работу с сетками, улучшили обработку результатов расчета. But also new analysis types. This notion of being able to look at the harmonic vibration of a structure and be able to graph it over time. Very, very powerful. Но кроме того, мы добавили новые возможности расчета и анализа. Допустим, анализ гармонических колебаний. И результат можно вывести в график, как функцию времени. Brand new in Solid Edge 2020 is the ability to do dynamic motion simulation. So you may know in Solid Edge you've had kinematic simulation for some time and had to buy an add-on product to get motion simulation. This is now included in Solid Edge Premium. То, что появилось только что в Solid Edge, это динамический анализ движения, dynamic motion, симуляция движения. Это то, что раньше выполнялось с помощью третистороннего продукта, но теперь это новый модуль Solid Edge. In fact, there's so much in Solid Edge simulation in Solid Edge 2020 that we've broken it into three distinct packages. So, of course, Solid Edge Premium that you're used to includes a certain amount of Solid Edge simulation functionality. But then there's a standard version and an advanced version for even most advanced capability. И сейчас симуляция в Solid Edge может так много, что мы решили разбить это на три пакета. Solid Edge Premium уже делает достаточно большое количество симуляций. Но кроме того, есть еще стандартный пакет и продвинутый пакет, который может делать все виды симуляций. And of course, CFD. Some of those powerful CFD tools in industry, and they're actually developed right here in Moscow, just a few blocks from here.
really powerful simulation for CFD, but built into Solid Edge and using a very, very simple UI that any designer can learn. И также гидрогаздинамические расчеты. На самом деле, этот модуль создан, написан людьми, которые работают здесь, в Москве. Их офис вот буквально здесь, через несколько кварталов. И это один из лучших модулей расчетов в индустрии. При этом в Solid Edge он используется с очень просто для пользователя. The next area is CAM, or manufacturing, really, because when we talk about manufacturing now, we talk not only about subtractive manufacturing, machining, but also about additive manufacturing. Кроме того, это улучшение инструментов CAM, то есть то, что связывает нас с производством. И когда мы говорим производство, то мы имеем в виду не только традиционное субтрактивное производство, но также и аддитивное производство. Of course, we talked about additive before as a next generation technology. But another very interesting technology is nesting, the ability to take sheet metal parts and put them very efficiently on a sheet in order to optimize your manufacturing operations. И про аддитивное производство мы уже говорили, это очень важная технология, технология, скажем так, будущего. Но при этом очень важная новинка, которая появилась в Solid Edge 20, это 2D-нестинг, то есть расположение деталей, вырезанных из листового металла, из листового материала, максимально оптимальным образом на листе. So how does that work? Let's take a look. Как же это работает? Давайте послушаем. Итак, коллеги, новый модуль в Solid Edge 2D раскрой. Это отдельное приложение, которое лицензируется, соответственно, отдельно. Да, его можно запускать отдельно, либо из интерфейса Solid Edge. Ну, в данной сборке мы видим большое количество деталей из листового металла. Да, соответственно, вы можете использовать это новое приложение для того, чтобы все развертки, которые были созданы в этих листовых деталях, да, то есть, ну, развертки, причем не надо отдельно сохранять. У нас развертка сохраняется как отдельное тело в детали, да, если она создана. Да, их можно просто на диске указать. Причем система понимает наличие развертки как в формате PSM, да, листовая деталь, так и в PAR. Причем мы, когда импортируем, ну точнее открываем пакетно какое-то количество файлов, система проверяет эти развертки на технологичность. Да, в том случае, если у нас есть какие-то элементы нетехнологичные, например, какие-то острые углы или там дублируется геометрия, да, система нам показывает такие места, и мы здесь должны уже принять решение, что, например, конструктору дать на доработку деталь, либо еще что-либо сделать. Да. Мы можем добавлять сюда в наш пакет файлов, которые мы добавили, другие файлы. Опять же, можем использовать и формат DXF, DVG, да, то есть 2D-развертка. Можем здесь видеть, отсортировать элементы по габаритам, задать количество, если необходимо. Да, то есть, если, например, нам нужно выбрать, например, сказать, что вот этих деталей у нас 5, вот этих 10, да, то есть система понимает, что по одному мы импортировали, открыли, вы сами задаете, сколько вам таких деталей нужно изготовить. Дальше, после того, как вы сделали такую предварительную работу, вы задаете размер проката, который у вас есть в наличии, да, те листы, которые там есть, условно говоря, на складе, вы задаете их размеры, либо используете уже готовые. Да, соответственно, и следующим шагом запускается оптимизационный алгоритм, который уже берет и все ваши детали, которые вы открыли, он располагает на прокате того размера, который вы задали, и, соответственно, в какой-то момент вы получаете какие-то результаты, да, и дальше можете просмотреть, выбрать наиболее оптимальный результат с точки зрения коэффициента использования материала. Вот, соответственно, дальше вы можете что сделать? То есть вы можете карты раскроя полученные сохранить DXF, DVG, для того, чтобы потом открыть, например, в ПО станка для резки, да, для плазменной резки или, там, или лазерной резки, либо, например, открыть в Solid Edge. Для чего? Для того, чтобы, например, сделать обработку 2D-контура в CAM Pro. То есть здесь у вас есть возможность выбора. So really a very powerful capability, and as it turns out, it's the most efficient nesting algorithm on the market. То есть действительно очень мощный инструмент, который использует самый эффективный алгоритм раскроя на рынке.
This turns out to be really important. If you make a lot of sheet metal parts and you're manufacturing them, this product can save literally thousands of dollars per year in material costs. Это очень важный модуль, если вы работаете с листовым металлом, если производите много деталей из листового металла. Это поможет вам сэкономить каждый год тысячи долларов. Next is the more traditional subtractive cam. As I've said, we have a great advantage here because our NX brothers have allowed us to use their technology to create Solid Edge Cam Pro, extremely powerful machining. Ну и кроме того, как говорил, традиционное субтрактивное производство. Мы рады, что NX Brothers позволили нам использовать свой действительно уникальный, лучший алгоритм для создания модуля CAM Pro. So let's take a look at that. Давайте посмотрим, как он работает. Так, коллеги, наше решение CAM Pro, которое, опять же, нельзя сказать, что оно новое, да, то есть это решение, которое раньше было известно как CAM Express, да, и все знают, что это решение основано на технологиях NX CAM. Да, просто произошел некий ребрендинг в прошлом году, да, и для того, чтобы все продукты портфолио имели одно и то же имя, да, соответственно, оно было переименовано в CAM Pro. Но от этого это решение не стало хуже, да, то же самое, что и было, но с новыми возможностями, которые появились в новой версии. В частности, еще в предыдущей версии была анонсирована возможность передачи моделей с PMI из Solid Edge напрямую в CAM Pro. Да, в этой версии эту возможность чуточку улучшили. Соответственно, если у вас есть размеры с запусками или, например, шероховатости, то есть эти PMI переходят в CAM Pro и дальше могут быть распознаны, например, модулем FBM, да, Feature-Based Machining. Ну, в CAM Pro новой версии появляется также ряд улучшений для обработки, например, обработка фасок, фрезерование фасок. Появляются новые обновленные стратегии фрезерования, адаптивного фрезерования. В том случае, если вы передаете модели из Solid Edge, которые содержат отверстия резьбовые, CAM Pro понимает все параметры резьбы, да, в том числе шаг, и, соответственно, это можно использовать для обработки. So really the most powerful CAM in the business. I think a key thing you see here, though, is that ability to use the PMI, the product manufacturing information, the 3D dimensions, and make intelligent machining decisions based on that. And of course, we continue to make stronger algorithms for adaptive roughing and other areas. И это действительно лучшее решение CAM, которое сейчас есть на рынке. Здесь ключ в том, что мы используем PMI, то есть информацию по производству, ну, по сути дела, все размеры, передаем их на станки для того, чтобы они оптимальным образом использовались в производстве. Ну и кроме того, мы продолжаем работать над улучшением этого модуля, то есть добавили снятие фасок, адаптивное фрезерование и так далее. The next area is technical publications. So whether you're still creating printed manuals or you're creating online HTML-based publications for your users, you can leverage your Solid Edge data very effectively and create a lot of that automatically. So let's see how that works. А теперь давайте поговорим про технические публикации. Если вы делаете, допустим, цифровые инструкции, да, к оборудованию, или если вы делаете файлы, которые вы помещаете на портал и которые затем просматривают ваши пользователи, вы можете для этого использовать Solid Edge. Роман сейчас расскажет, как. Так, коллеги, решение Solid Edge Technical Publication. Да, на самом деле оно не такое уж и новое. Появилось в версии 2 или 3 назад, в ST10, по-моему. Ну, с тех пор уже прошло 2 года, да, и разработчики не стоят на месте, улучшают этот модуль, что появляется в новой версии. Да. В новой версии вы имеете возможность, как и раньше, запустить модуль Illustration или 3D Publishing из интерфейса Solid Edge, либо отдельно, соответственно, получить доступ к вашим шаблонам, многостраничным, одностраничным. В новой версии интерфейс был обновлен и приведен в соответствии с интерфейсом других приложений Solid Edge. Да, то есть он стал более наглядным, более, ну, скажем так, оптимальным. И здесь вы, открыв вашу модель из Solid Edge, да, вы можете дальше продолжать создание различных интерактивных страниц, да, и пользоваться каталогами, библиотеками специальных символов, знаков для того, чтобы, там, например, создать какую-нибудь сервисную инструкцию или мануал
Да, то есть вам не нужно искать в интернете эти значки, да, вы их можете использовать сразу из готовых библиотек. Вот. Вы можете сюда добавлять в вашу инструкцию интерактивный элемент, например, например, такие там, переключатели всякие, можете из SolidEdge передавать разрезы и сечения, да, то есть если вы сделали разрез либо сечение вашей модели с помощью команд соответствующих, да, которые в SolidEdge у нас есть, в том числе и новые команды, динамические сечения, эти все разрезы попадают сюда, то есть не нужно вам их рассекать заново. И здесь вы можете дальше дополнить ваш интерактивный документ, например, интерактивным перечнем, да, то есть создать таблицу с составом вашей сборки и, соответственно, дальше опубликовать ваш документ в формат 3D PDF либо HTML и выложить там куда-то на ваш сайт, там отдать поставщикам, либо там, не знаю, в цех куда-то, или какой-то обслуживающей организации, которая занимается ремонтом, обслуживанием ваших изделий и так далее. So you can see that's a powerful way to leverage your SolidEdge data, and we continue to enhance it. Importantly, we've added also a new product to allow you to translate to different languages if you want to produce both in Russian or in English, easier to do in SolidEdge 2020. То есть вы видите, что это очень хороший способ использовать те данные, которые так и так есть в SolidEdge. И кроме того, мы добавили перевод, то есть вы можете публиковать данные на русском языке, на английском языке. The next area is data management, and I described how it needs to be scalable, how you need to be able to go from the smallest to the largest. So we'll take a look at first the data management that's built into SolidEdge for customers with a smaller number of seats. А теперь давайте поговорим про управление данными, и это как раз то, что должно масштабироваться. Сначала мы поговорим про то, что уже встроено в SolidEdge и подходит для некрупных компаний. Так, коллеги, управление данными. Это решение у нас называется просто SolidEdge Data Management, да, то есть управление данными в SolidEdge. То есть оно из особенностей, оно не требует IT-инфраструктуры, требует только сетевой папки, не требует наличия IT-специалиста. Основано на файловом хранилище, ну и, собственно, позволяет организовать вам это хранилище и получить некоторые функции, которые присущи серьезным PDM-системам. Например, отслеживание уникальности имен файлов, затем, например, быстрый поиск по атрибутам файлов SolidEdge. И в новой версии у нас появляется возможность использования так называемых простых рабочих процессов. Да, то есть это то, чего не хватало в этом модуле, поскольку, опять же, тут еще немножко сделаю отступление, во всем мире достаточно большое количество пользователей было систем, которые основаны на SharePoint. Да, в SolidEdge были решения, основанные на SharePoint, это Insight, SolidEdge SP, но эти решения по ряду причин больше не развиваются, не поддерживаются, поэтому все пользователи, которые использовали эти решения, в России у нас есть один или два, по-моему, они должны перейти либо на вот это вот решение SolidEdge Data Management, либо на Team Center. Соответственно, для того, чтобы закрыть функционал, который был в SolidEdge SP, в Insight, и здесь в SolidEdge Data Management добавляет функционал работы с рабочими процессами. Да? То есть, когда нам, например, конструктор, завершив проектирование, должен присвоить статус утверждено какому-то комплекту КД, например, сборки и всем связанным чертежам, сборки и всем деталям, которые входят в эту сборку. Соответственно, раньше мы это делали в диспетчере проекта, да, где открывали сборку, по дереву сборки пробегались, ставили статус утверждено. Теперь это можно сделать как бы сразу, за раз. Открываем сборку верхнего уровня, запускаем команду «Рабочий процесс». И, соответственно, здесь выбираем, какой тип рабочего процесса, то есть быстрое утверждение, либо одношаговое. Если мы выбираем быстрое утверждение, то есть делаем еще ряд настроек, то есть фактически конструктор сам принимает решение, я завершил проектирование, я утверждаю комплект КД. То есть он сам сборку посылает на утверждение и сам ее утверждает. Да, и конструкция ваша, все файлы и чертежи получают статус утверждено. И если у вас настроено раздельное хранение рабочих, утвержденных и аннулированных ревизий элементов, ваш проект копируется в папку «Утверждено». В том случае, если, например, у вас за утверждение КД отвечает какой-то отдельный человек, нормоконтролер, там, не знаю, руководитель отдела или еще кто-то, в этом случае используется другой рабочий процесс, так называемый одношаговый процесс утверждения. И в этом случае выбирается
утверждающий. То есть утверждающий должен быть человек, которого, ну, есть электронная почта, да, то есть это должен быть доменный пользователь, то есть все его настройки прописываются в настройках SolidEdge, то есть этих пользователей может быть несколько, и, соответственно, конструктор уже выбирает, если несколько утверждающих, кому он отправляет на утверждение комплект КД. Да, и, соответственно, после того, как он это сделал, утверждающему на почту приходит уведомление, да, то есть где видно, где хранится эта сборка, да, по какой ссылке она хранится. И этот утверждающий что может сделать? То есть он может получить уведомление о том, что ему пришел новый комплект КД на утверждение с помощью специальной утилитки, да, которая висит в трее. Да, вот она здесь есть, видна. И в этой утилите отображаются все те задачи, которые появляются у утверждающего, да, все те сборки там, или чертежи, или еще какие-то документы, которые он должен просмотреть и утвердить, либо отклонить. Соответственно, он может это сделать сразу, да, то есть нажав там «утверждено» или «отклонено», либо, например, он может просмотреть каждую сборку, просмотреть перечень файлов, которые входят в комплект КД, открыв их в Excel. Либо прямо из этой утилиты запустить SolidEdge, либо диспетчер проекта, открыть сборку, отдельно каждый документ, и, соответственно, дальше уже принять решение, то есть утвердить или отклонить комплект КД. Да? Соответственно, если утверждено, то вся информация о том, кто утвердил, когда, записываются атрибуты, да, соответственно, эти атрибуты можно вынести в проводник Windows, и эта вся информация видна наряду с другими атрибутами SolidEdge. Соответственно, все файлы, которые входили в комплект КД, получают статус «утверждено». Еще одно важное улучшение, которое, опять же, присуще уже серьезным PDM-системам, связано с автоматической генерацией 2D вторичных представлений документов 3D и 2D. То есть генерируется 2D PDF, генерируются GT файлы для деталей и генерируются текстовые файлы для сборок. То есть в текстовых файлах прописано, ну, то есть отображается состав сборки, ну, то есть перечень деталей, входящих в сборку, для того, чтобы можно было уже там планировать производство, условно говоря, заказывать там покупные детали и так далее. Соответственно, мы видим, что вот это вот решение, казалось бы, простое, управление данными в SolidEdge становится все более и более серьезным, да, но тем не менее оно остается бесплатным, то есть оно входит в любую лицензию SolidEdge, не требует IT-ресурсов, быстро настраивается, устанавливается, соответственно, может использовать любой пользователь, там, купивший хотя бы одно рабочее место SolidEdge. Следующее изменение, про которое мы поговорим, это изменения касаются интеграции SolidEdge Team Center. Здесь какие интересные вещи появились. Ну, в первую очередь хочется отметить здесь про быстрые поисковые запросы. Быстрые поисковые запросы, которые доступны в толстом клиенте, например, Team Center, они теперь все у нас видны в интерфейсе SolidEdge. Открыть файл, например, библиотека деталей Team Center. То есть вы здесь их все видите и можете использовать так же, как и в толстом клиенте. Либо, например, вы можете ставить свой поисковый запрос и прописать этот поисковый запрос в преференсах, в настройках SolidEdge, и они у вас будут доступны все сразу же в диалоге открытия файла. Да? Это позволяет вам не выбирать поисковый запрос, где-то там его искать, а сразу использовать в качестве быстрого. Следующее изменение, про которое хочется сказать также, это возможность поиска по форме. Интеграция с нашим поисковым движком Geolus. Мы это анонсировали еще в прошлой версии, но она была доступна только в интерфейсе Active Workspace, да, тонком клиенте. Здесь мы теперь вынесли команду «Поиск по форме» в интерфейс SolidEdge на вкладку Team Center. Ну, а здесь мы рассмотрим, как это вообще работает. То есть здесь нам нужно добавить некие ручки, да, которые, там, с помощью которых вынимается этот ящик. То есть мы выполнили измерение, и дальше мы создали примерную форму этой ручки, просто взяли и создали какую-то геометрию. Да? И после этого, как мы это сделали, мы запускаем с вкладки Team Center команду «Поиск по форме». Соответственно, у нас в окне Active Workspace ищутся необходимые похожие детали. Да? Но
Здесь мы рассмотрим еще одну новую возможность, которая появилась в 2020. Это более наглядное уведомление о том, что появилась новая версия или ревизия. То есть в предыдущих версиях, вот те пользователи, кто работал раньше, да, они, ну, иногда было неочевидно. Появилась новая версия, новая ревизия, в чем отличие там и так далее, да. Теперь эти уведомления более наглядные. В данном случае у нас появилась новая ревизия, мы заменили существующую ревизию, там, условно, первую на вторую, у нас уже здесь другая деталь. И в этой детали уже расстояние между отверстиями другое. Соответственно, мы, поскольку уже поиск по форме был выполнен, мы ищем подходящий элемент, да, и можем его уже добавить в сборку. Дальше, что еще появилось важного? Те пользователи, которые уже использовали PMI, да, у нас есть некоторые такие пользователи, ну, их пока немного, но они есть, не хватало им вот чего. То есть PMI или аннотации, или 3D-размеры на деталях передавались в Team-центр, можно было их видеть через формат GT, а вот размеры, проставленные на сборке, они никак не передавались, да, и вот этот, теперь этот пробел восполнен. То есть теперь в Solid Edge, когда мы добавили модельные виды на сборку, проставили PMI, в этом случае у нас автоматически, точнее по команде, генерируются так называемые негеометрические GT, где находятся только размеры, но нет геометрии. Да, то есть эти модельные виды, в которых проставлены размеры, аннотации или какая-то другая информация, мы выполняем их сохранение, и в визуализаторе, в Team-центре они у нас видны. Следующее улучшение, которое тоже достаточно серьезное, это возможность сохранения в Solid Edge транслированных файлов. Раньше, например, чтобы степ-файл прикрепить в Team-центр, это было не совсем тривиально. Да, теперь вы можете использовать команду «сохранить с преобразованием» в режиме интеграции с Team-центром и использовать там любой транслятор для того, чтобы прикрепить как набор данных любой формат, степ, не знаю, Parasolid, Images, в общем, все те трансляторы, которые доступны в Solid Edge. Соответственно, у вас здесь появляется свое диалоговое окно, где вы выполняете такие настройки. И самое главное, что потом, когда у вас есть, например, развертки для листовых деталей, там какие-то другие нейтральные файлы, присоединенные как набор данных в ревизию, их можно затем, в том числе и PDF, например, их можно затем автоматически выгрузить из Team-центра в папку на диске, чтобы, например, отдать там подрядчикам, поставщикам, производству и так далее. То есть вам не нужно вручную это делать, по каждой ревизии там, искать эти наборы данных, копировать и так далее. Вы здесь прямо в специальной панели, которая появляется в версии 2020, выбираете отношения, выбираете типы файлов, это все настраивается в преференсах, и, соответственно, за одну команду производите выгрузку. Да, и у вас получается на диске папка, которая содержит ну, те файлы, которые вы указали. Что еще здесь хотелось отметить, что не показано в демонстрации, да, но на что наверняка будет оценено пользователями, которые работают в Solid Edge в режиме интеграции с Team-центром. Это, например, давно ожидаемая всеми возможность сохранения объекта с новым типом айтема. Да, Save As, сохранить как, указали новый тип айтема. И, соответственно, да, теперь в новой версии это можно делать. Или, например, улучшения, которые увеличивают производительность работы. Например, окно общих атрибутов, SCPD-окно, да, ну, те, кто работает в Team-центре, знают, что это такое. То есть оно теперь не появляется у нас всякий раз, когда мы нажимаем там выгрузить там, или еще какой-то, или, например, сохранить. Оно появляется только в том случае, когда там требуется внести какое-то изменение, задать атрибут, например, или еще что-то. Ну вот такие вот улучшения достаточно много вот в этом релизе. Вот, соответственно, теперь интеграция с этим центром имеет очень хороший функционал, еще лучше, чем там, ранее. So you saw quite a bit there, and you saw both the built-in data management for smaller companies, and you saw a lot of Team Center. But let me summarize built-in first. Итак, вы увидели достаточно много нового, как во встроенном управлении данными, так и в интеграции с Team Center. Давайте подведем итоги. So if you're in the audience, and you're a company that is managing your files on a shared drive, and that's the way you manage your files, I'm sure you run into problems every day. You can implement the built-in capabilities in Solid Edge very easily and eliminate those problems.
Если в вашей компании управление данными происходит просто через, скажем так, общий диск, и все эти данные хранятся на одном выделенном диске, я уверен, что вы постоянно сталкиваетесь с проблемами, которые вы сможете решить, если будете использовать встроенные возможности Solid Edge. You don't need to have any IT skill at all, just a basic engineering capability, you'll be able to implement the built-in capabilities of Solid Edge. И для того, чтобы воспользоваться этими встроенными возможностями, совершенно не нужно быть IT-специалистом. Любой инженер с этим справится. And I encourage you to take advantage of it in Solid Edge 2020, particularly this ability to do the release workflow automatically, to send the emails, to be able to create PDFs and JTs automatically when you release products. It's really going to save you a lot of time. И я действительно хочу мотивировать вас воспользоваться этими возможностями, особенно теми, что появились в Solid Edge 2020. То есть вот это вот одобрение проекта, когда, допустим, вы просто автоматически рассылаете имейлы людям, которые должны одобрить проект, когда вы публикуете соответствующие PDF-файлы и другие файлы. Это очень удобно. Попробуйте. And then, of course, Team Center, the most sophisticated PLM system and the most popular PLM system in the world. Ну и, конечно, появились изменения в интеграции с Team Center. Team Center — это самая продвинутая и самая популярная система управления данными в мире. And we invest a lot in this as the Solid Edge team. The integration between Solid Edge and Team Center is very tight. We know engineers don't like to use PLM and PDM. We want to make it very transparent and easy for you. Мы очень плотно работаем с Team Center, очень хорошо интегрированы с ним. И мы знаем, что инженеры не любят работать с системами управления жизненным циклом продукта, данными, то есть PLM, PDM системами. Поэтому мы постарались облегчить работу с этими системами для инженеров. And we continue to invest in it, whether it's the quick search, the shape search, the PMI, or the translating files more easily. И мы продолжаем работать над этой интеграцией, продолжаем ее улучшать. Внедряем новые виды поиска, быстрый поиск, поиск по форме, работа с PMI-файлами. Now, another product area that we didn't show today, but I encourage you to look at, is requirements management. So, particularly if you're in aerospace or healthcare, it's very important to manage the requirements and ensure the product meets the requirements. Еще один очень важный аспект, который сегодня хотелось бы осветить, это работа с требованиями и нормами. Если вы работаете, допустим, в аэрокосмической отрасли или в здравоохранении, есть очень жесткие требования, которым должны соответствовать ваши изделия. There is a product called Solid Edge Requirements that allows you to put in your requirements and as you meet them during the engineering process, completely document that to have a closed paper trail. И у нас есть особый модуль, это Solid Edge Requirements, в который вы вводите все необходимые требования. И когда изделие отвечает этим требованиям, этот процесс подробно документируется, и вам есть чем доказать соответствие требованиям. Now, I mentioned earlier the Solid Edge Portal. It's really important to understand this, you can take advantage of it today. The Solid Edge Portal is a completely free cloud-based collaboration capability that allows you to collaborate with customers and suppliers securely through the cloud. Я сегодня уже упоминал про наличие Solid Edge портала. Это очень полезная штука. Solid Edge портал — это облачное хранилище, которое позволяет вам абсолютно бесплатно сотрудничать со своими поставщиками и заказчиками, обмениваясь информацией через облако. Бесплатно и безопасно. So let's take a look at how that works. И Роман нам сейчас расскажет, как это работает. Ну, решение Solid Edge Portal, да, то есть мы уже еще раз неоднократно сегодня говорили, вы можете просто, не знаю, в Google набрать это словосочетание, создать свою учетную запись и попробовать в действии. То есть это абсолютно бесплатно, вам дается 5 гигабайт рабочего пространства, это в принципе достаточно для того, чтобы загрузить даже достаточно большой проект. Это решение, оно теперь в новой версии, ну как в новой версии, поскольку это облачное решение, здесь нет какой-то конкретной версии, да, то есть оно постоянно улучшается, и улучшения, они сюда добавляются как бы незаметно для пользователя. Его мы анонсировали это полтора года назад, вот с тех пор оно какие новые возможности получило. Это, например, возможность проводить различные измерения, да, выполнять там разнесение сборок,
или создание сечений различных. Также доступны, как я уже сказал, измерения, то есть можно выполнить размерение, либо создать пометки, да, то есть, ну, много из вас, наверное, знают про приложение SolidEdge Viewer или SolidEdge просмотра пометки, которое в новой версии 2020 больше не поставляется, потому что это решение, да, уже устаревшее, да, и для многих не совсем удобно обмениваться PCF-файлами, да, поэтому было придумано вот такой вот облачный портал, да, тем более работа с облаками – это некий тренд такой промышленный. И здесь теперь есть весь функционал, который был в SolidEdge View and Markup, просмотр пометки, для того, чтобы обмениваться моделями, пометками, и для того, чтобы ваш оппонент, там, субподрядчик, заказчик мог эту модель не просто посмотреть, да, но и добавить свои пометки, либо, например, выполнить измерения, либо скачать, например, если вы ему дали такое право. То есть в новой версии, мы уже говорили про это, есть возможность загружать на портал не только файлы SolidEdge, но и любые другие форматы, да, все нативные форматы, там, SolidWorks, NX, Creo и так далее, да, также все нейтральные форматы, Step, GT, Parasolid, графические форматы, растровые графические, DXF, DVG, ну, даже, по-моему, офисные, то есть все вот эти вот данные могут быть загружены на портал, да, и вы можете ими обмениваться с вашими пользователями, там, контрагентами. So the SolidEdge portal really is something everybody in this room should be taking advantage of. It allows you to collaborate with others, any file type. Surely you get in files from SolidWorks, NX, Inventor. All of those work in the SolidEdge portal without you having to do anything. SolidEdge портал – это то, чем должны воспользоваться абсолютно все из вас. Потому что туда вы можете загружать файлы любых типов, как уже говорилось. То есть не только SolidEdge, это SolidWorks, NX и прочие файлы. We've actually enhanced the ability to communicate. So as you see, the way the markups are managed, the way we do the measurements and dimensioning, it allows you to collaborate with those customers and suppliers very easily. И мы улучшили возможности коммуникации с теми, с кем вы сотрудничаете, обмениваетесь информацией через облако. Как вы видите, можно теперь измерять модель, можно делать какие-то комментарии по модели прямо на портале. Это очень удобно. So you actually, if you Google SolidEdge Portal, you will find it. It works not only on my PC, it works on tablets, it works on your Samsung Galaxy, it works on your iPhone. You can literally view the data and share the data from any device. И SolidEdge портал находится очень просто. Забиваете в поиске, находите этот портал, регистрируетесь. Он работает не только на компьютерах, не только на ноутбуках, но также и на планшетах, на телефонах. Причем это может быть iPhone, это может быть Samsung, что угодно. И вы сможете просматривать и комментировать любые загруженные файлы. And it's completely free. Nothing for you to buy. You can use it for any purpose you like, but obviously engineering collaboration is what we intended for. И это абсолютно бесплатно. То есть вам не нужно за это платить. Вы получаете бесплатно 5 гигабайт места. И можете использовать его с разными целями. Но, конечно, мы думаем, что вы будете использовать это с целью обмена информацией. So that's the SolidEdge portfolio 2020. Whether it's mechanical design, where we continue to go deeper and deeper and provide new capability each release, or electrical design, simulation, technical publications, CAM, data management, even cloud-based collaboration, it's all there for you to take advantage of when you go home today. Итак, мы подробно рассказали вам про портфолио SolidEdge 2020 в новом релизе. И вы видите, что улучшения произошли абсолютно во всех сферах. И в механическом проектировании, и в электрическом проектировании, и в модуле расчетов, и в управлении данными, и в технических публикациях, в CAM, подготовке к производству, и даже в работе через облако. Now the other piece of this puzzle is access for all. So I know that you all are SolidEdge customers, or most of you, but you also are SolidEdge ambassadors. How can other people take advantage of this technology? I will explain that to you.
И еще для нас очень важно, чтобы доступ к этим технологиям получили все, кому они необходимы. Вы здесь все или большинство из вас являетесь нашими клиентами, у вас есть Solid Edge. Но помимо того, что вы сами используете Solid Edge, вы также являетесь как бы послами этой философии, то есть вы можете показать другим, как его использовать. Сейчас я объясню. The first is the Solid Edge portal. So if you go and sign up to the Solid Edge portal today, and then you want to collaborate with your supplier, who happens to use some other software, perhaps he uses SolidWorks, you can send him a link to your files in the Solid Edge portal. He can upload his SolidWorks files, and you can instantly collaborate. And you've started to share the message of the power of Solid Edge through the Solid Edge portal. Если вы используете Solid Edge портал, если вы через него обмениваетесь данными с, допустим, поставщиками, которые используют SolidWorks. Для них это позволяет наглядно убедиться в возможностях Solid Edge, потому что они загружают свои файлы SolidWorks, вы загружаете файлы Solid Edge, и все это замечательно работает, вы сотрудничаете. And we make Solid Edge completely free to students and startups. So I know there are some professors in the audience today. Solid Edge is completely free for universities. Solid Edge is completely free for students. Doesn't matter if the student is university age. They could be a high school age or a what we call middle school age or even a younger child can use Solid Edge for free. Even what we call continuing education or later in life education can use Solid Edge for free. Кроме того, Solid Edge абсолютно бесплатен для студентов, учащихся и для стартапов. Я знаю, что сейчас в аудитории присутствуют преподаватели, и хочу сказать, что для университетов и для учащихся Solid Edge абсолютно бесплатен, причем неважно, каков возраст этого учащегося студента. Это может быть студент высшего учебного заведения, это может быть школьник старших классов, даже школьник средних классов, ребенок. Для обучающихся Solid Edge абсолютно бесплатен. And since we're here in the Siemens building, I'll also mention that Solid Edge is free for use by any Siemens employee. All 450,000 Siemens employees can use Solid Edge for free. Да, и, кстати, для обучающихся старшего возраста тоже. И, кроме того, Solid Edge абсолютно бесплатен для всех сотрудников Siemens. Если я правильно услышал, 450 тысяч. Для всех сотрудников Siemens Solid Edge тоже поставляется бесплатно. For personal use. Для личного использования. The other set of people who can use it for free are startups. If you're a startup and don't have a lot of money, it's very difficult to spend a lot of money for your CAD. Instead, we'll offer you Solid Edge for free. Кроме того, мы предлагаем Solid Edge совершенно бесплатно для стартапов. У них и так много расходов, им есть куда вкладываться, и они не могут потратить большое количество денег на саппор. Поэтому Solid Edge мы им даем бесплатно. So we started this program about 2 years ago, and we already have over 1,000 startups using Solid Edge. Those startups are going to be the big companies of tomorrow, and we're very excited to allow them to use Solid Edge technology. Мы начали эту программу 2 года назад, и сейчас Solid Edge использует уже практически 1000 стартапов. Это стартапы, которые вырастут и станут крупными компаниями. Мы гордимся тем, что они используют Solid Edge. Now, as I said at the beginning, though, it all starts with you. So you can come here and listen and go home and use Solid Edge as you always have. Or you can come here and listen and take advantage of what Solid Edge has to offer today and make your company more productive. I surely hope you will do that. Но, как я уже говорил, вначале все это зависит от вас. Вы в самом центре. Вы сегодня услышали много нового интересного. Можете, вернувшись на свое рабочее место, забыть об этом и продолжать работать как прежде. Можете применить то, что вы сегодня услышали, и повысить производительность своей работы и своей компании. Все в ваших руках. We really want to allow all companies of any size to digitalize their product development process and transform their business. Мы хотим, чтобы компании любого размера, все компании смогли провести дигитализацию и сделать процесс разработки продукции полностью цифровым. Спасибо. Спасибо.